увагу до України планує американський президент Джо Байден у передвиборчий період. Про це пише політико. За інформацією журналістів, Байден здобув величезну зовнішньополітичну перемогу, підписавши закон про виділення на Україні 60 майже 61 навіть мільярда доларів. Тепер його команда хоче змінити напрям роботи і звернутись до частини електорату, заклопотаного економічними проблемами. Цю тему зараз обговоримо з Юрієм Рашкіним. Це депутат округу Рок, штат Вісконсін, ведучий Ютуб каналу Рашкін Ріпот. Вітаємо вас, пане Юрію. Наші вітання. Вітаю вас, Дякую за приглашення. Слава Україні! Героям, Героям слава! Отже, давайте якраз почнемо з цих інсайдів політик, так з посиланням на на інформаторів, як завжди, це ведеться. Що це означає, якщо це і є правда, що ну здобувши таку велику зовнішню політичну підтримку, Байден зменшить увагу пов'язану з Україною. Тобто, ну з одного боку, цілком логічно з іншого боку, хотілось би якихось роз'яснень, чи чи розумієте ви, що це означає простою мовою. Это означает то, что администрация добилась успеха, победа, в том смысле, что выбили 61 миллиард, и после этого мы движемся дальше. В принципе, в год выборов мы обычно не говорим обычно про внешнюю политику, мы занимаемся внутренними проблемами, Потому что то, что происходит во внешней политике, в принципе, не влияет на выборы, но может навредить. Поэтому мы, как правило, не видим, чтобы кандидаты в президенты вообще покидали страну в год выборов. Они как бы держатся ближе к тому, что, значит, к своей, к месту изб... к избирателю. А с другой стороны, это хорошо, потому что не нужно сейчас политизировать Украину. Все то, что сейчас будет обсуждаться в новостях, станет предметом выборов в Соединенных Штатах. А Украине нужна и поддержка, и демократов, и республиканцев. Поэтому сейчас обсуждать Украину лучше даже этого, чтобы не было, потому что сейчас просто передается оружие в Украине, Украина использует это оружие. А с другой стороны, мы видим, что идут дипломатические работы, идет по другим каналам бесперерывно. Просто потому, что теперь как бы не будет об этом, а про Украину президент выступает из овального кабинета, как он до этого делал, он или там писать статьи в Wall Street Journal. Теперь мы добились победы теперь значит мы движемся дальше а движемся дальше означает забрать у россии замороженные деньги и так далее так что есть над чем поработать а просто для избирателя мы понимаем что избирателю важна экономика инфляция и другие вещи те же самые права женщин вот там еще не добились успеха поэтому про украину мы вот сейчас как бы просто поменяем тему, но это не означает, что это потеря поддержки. Это просто означает, что теперь мы движемся на следующую тему, которая стоит перед администрацией, перед избирателем. А у главного конкурента Байдена Трампа подход такой же или нет? Потому что это его тоже... Заява, про яку The Telegraph писав, про те, що він розробив план, значит мирного завершення війни в Украине, але его никому не покаже. Ну, честно кажучи зважаючи на нашу с Сергієм практику і э, анализ э, політикуму, пахне популизмом Ну я так само можу сказати я розробив план як всі люди будуть жити мільйон років але я вам не скажу його поки ви вы не виберете мене президентом более того этот план секретный потому что он не понравится американским избирателям. потому что то что собирается предложить дональд трамп это чтобы Украина отдала России Крым и Донбасс. И он сейчас уже выполняет часть этого плана, выполнял ее. 8 месяцев, пока он тормозил помощь в Палате представителей. С точки зрения Трампа, если ослабить Украину до того, как он станет президентом, то тогда, когда он станет президентом, он скажет Украине, все, идите договаривайтесь с Путиным, иначе вообще никакой, да и вообще никакой помощи не будет больше. Поэтому, конечно, с точки зрения, знаете, как можно бороться в, в, в Украине с коррупцией разными способами. Но отдать Украину России ⁇ это не способ бороться с коррупцией в Украине. Поэтому сейчас то, что это будет происходить, это, это нормально. И я тут не вижу большого, большой проблемы. Трамп ⁇ это враг. Он враг всего здравого, он враг, мы уже знаем к женщинам относится, к недовериям, да и вообще уже нужен, должен женщине по суду полмиллиарда долларов, ну, извините, 90 миллионов долларов плюс, он мошенник и, и признан судом мошенником. Поэтому такому человеку доверять, ну, как бы себе в убыток. Поэтому у него такие большие проблемы, потому что он не выполняет свои обещания, он ужасен, он, ему нельзя, ему опасно верить и то, что в Украине продолжают находиться люди, которые хотели бы надеяться на то, что Трамп может каким-то образом принести в Украине мир, меня на самом деле очень беспокоит. Потому что я вижу человека, который очень однозначно говорит, что он не будет помогать Украине. А с другой стороны, я вижу постоянные, слышу постоянные вопросы от людей, которые ну, хотели бы надеяться, что, один из, что оба кандидата в президенты Соединенных Штатов будут каким-то образом выполнять американскую миссию, американскую политику. Но, к сожалению, у нас одна партия, которая пытается принять правильные решения, старается помочь Украине и так далее. А есть другая партия которые просто ну у нее совсем совсем другие планы и они более связаны с захватом власти и ну какой-то монархией, чем выполнением ну как бы продолжением миссии Америки в мире. Додам ще е, про заяви Трампа збільшити витрати на оборону НАТО вимагатиме Дональд Трамп у разі своєї перемоги на президентських виборах. Про це повідомило видання The Telegraph, яке вже згадували. Кожна країна альянсу має витрачати 3% ВВП на спільну обороноздатність, здатність. Так вважає Політик, адже загрози з боку Росії та Китаю зростають. Крім того, Трамп хоче змінити правила обліку, і на його думку, фінансування України не слід враховувати у суму витрат на оборону Північно-Атлантичного альянсу. Пане Юрію, у мене тут одразу виникає декілька запитань. Ну, чи чи пов'язано це з цією ж заявою Трампа, що якщо країни Європи, тут не про НАТО, а про ЄС, так? Не будуть витрачати так само на рівні з, зі сполученими штатами на оборонну здатність України, то відповідно і він буде відмовлятися. Ну в, в разі своєї перемоги, звісно ж таки, на президентських виборах, і він зробить все, щоб відмовитись від цієї ж допомоги Україні. Ну, тобто він її просто припинить. Це однакові теми, чи це дещо різні, і треба їх розрізняти: що НАТО окремо, а от допомога Україні тут дещо окремо. Я не вижу помощь, у Укра... то, что происходит с Украиной, как влияющий на выборы в Соединенных Штатах. Конкретным образом в данный момент мы его как бы решили, и теперь Украина должна до выборов не доходить. Но то, что теперь будет у нас и президент. Подождите, пожалуйста, повторите ваш вопрос. Дивіться ще раз, Трамп говорить про те, що всі члени НАТО мають НАТО, мають да. витрачати не менше 3% ВВП на обороноздатність. Це не пов'язано з Україною, так але він одночасно каже про країни Європи, які Європейського які мають витрачатися на рівні зі сполученими штатами, інакше він, в разі своєї перемоги, припинить цю допомогу від сполучених штатів. Чи це одного поля теми? Понимаете, да, Украине, конечно, нужно думать о собственном ВПК и, и работать с союзниками своими. А, но то, чем занимается Трамп, это с одной стороны вымогательство, потому что мы же здесь не бизнесом занимаемся, а мы защищаем мир от российской агрессии. А, поэтому вымогательство Трампа здесь выглядит очень, ну я бы сказал не по-американски и если будет администрация Байдена, то это э, не, то этого не будет такого магазина, потому что все понимают, что и так нужно тратить на противостояние России э, и, и это и так понятно, а то, что Трамп говорит, вы должны тратить больше, если вы хотите, чтобы я вас защищал, то тут очень легко посмотреть на то, что только что произошло по поводу э, э, границы когда были переговоры, республиканцы добились невероятных концессий от демократов по поводу, по поводу границы, и после этого Трамп все равно сказал, что ничего этого не будет. Поэтому это посылка, чтобы вы идите и пытаетесь достигнуть невозможного, а если вам удастся, то я все равно скажу, что этого нельзя делать, потому что меня это не до конца устраивает. Мы видим это с Трампом раз за разом, поэтому тут все очень постоянно. Но э, это хороший сигнал Европе, конечно, работать вместе и понимать, что э, помощь Соединенных Штатов ⁇ это помощь Соединенных Штатов, а э, спасение Европы ⁇ э, это то, что Европе нужно э, тратить больше. И мне кажется, что это, э, в общем-то, достаточно всем понятно. Россия становится все более четкой агрессией, и те, кто этого раньше не понимали, мне кажется, уже достаточно давно это стали понимать. Просто вопрос в том, насколько реальную роль здесь будет играть Соединенные Штаты, и что после этого всем остальным делать? А ну, нужно понимать, что с помощью Соединенных Штатов будет. Ее будет недостаточно, чтобы решить все проблемы. И это означает, что всем остальным нужно будет понимать, что вот есть помощь. А дальше что? И вот после этого нужно и Украине, и союзникам в Европе всем продолжать доводить эту помощь до 100% того, что нужно иметь, чтобы Украина победила. И Пекин, разумеется, что Россия ⁇ это страна-агрессор. Ну вот, про каких сейчас мы можем говорить, практические результаты после встречи Дерсека э, Сполучених штатов, так, Блинкина, например, и со своими коллегами у э, КНР и, и СИ? Я думаю, что демокра... дипломатия будет продолжать работать. Тут не очень важно как раз то, что сейчас говорят о том, чтобы взять э, замороженный... Э, как бы профиты, деньги, которые получатся из доходы от российских наворованных активов, потому что тут мы говорим о 5 миллиардах долларов в год. Поэтому если под эти 5 миллиардов долларов можно наделать, скажем, облигаций, то сейчас это то, что прорабатывается G7 и администрация Байдена, и, возможно, на встрече в июне это будет двигаться еще дальше и дальше и дальше, потому что помощь Украине нужна на самом деле намного больше, чем было в этом пакете на 61 миллиард долларов. Поэтому сейчас прорабатываются разные пути того, как использовать эти наворованные российские деньги, и при этом таким образом, чтобы это было соблюдение значит, международных стандартов. Но это говорит о том, что Блинкин будет продолжать искать пути, его команда будет продолжать искать пути для того, чтобы помочь Украине. У них, правда, проблема, потому что республиканцы в Палате представителей забросали их требования о всяких разных расследованиях. И теперь это действительно мешает нашим дипломатам заниматься своей работой, потому что они занимаются ответом на расследование из Конгресса. Но дипломатия будет продолжать свою, свою замечательную работу. А щодо конфіскації, до речі, активів от мене постійно цікавить це запитання, тому що ну це ж не просто якась там Росія, і все це там і приватні інвестори, і приватні особи, і компанії, і центробанки там гроші є. Ну абсолютно різні ці гроші. От просто ми кажемо, що там заморожені російські активи. Відповідно, в чому була проблема, наприклад, з Європою, щоб конфіскувати і передати Україні ці гроші. Що потім Росія може звертатися до міжнародної? Міди, ну я глобально так скажу, до міжнародних судів і вигравати поступово там раз виграли справу, другий раз виграли позов, третій раз виграли і так далі. І потім треба компенсації платити так. Ну наприклад, європі, от у штаті у Сполучених Штатах є зараз розуміння, як провести якраз цю конфіскацію для того, щоб потім Росія не вигравала, не відігравалася, не відігравалася у міжнародних судах. Да, поэтому этот процесс занимает так долго времени, потому что для того, чтобы его проработать, чтобы Украина получила те деньги, которые на самом деле очень нужны Западу потому что это оружие западное, которое очень хотелось бы, чтобы кто-то за это заплатил, и не обязательно американские или европейские налогоплательщики. Почему бы России за это не заплатить? А, но только вот вопросы, как забрать, это действительно рассматривается очень осторожно, потому что, как вы, вы правильно отметили, это может оказаться в судах, это будет в судах, это будет оспариваться в судах. Поэтому это должно выглядеть достаточно твердо и уверенно, чтобы потом это не разыгралось каким-то образом в другую обратную сторону. Поэтому то, что сейчас обсуждается, и это не новые разговоры, мы слышали в эти дискуссии уже несколько месяцев о том, как взять эти деньги, под каким, как их можно рассмотреть и использовать эти доходы. И вот пока что мы смотрим на эти 5 миллиардов долларов доходов в год, которые возможно можно использовать для того, чтобы выпустить облигации аж на 50 миллиардов долларов, которые срочно нужны в Украине. И тогда мы как бы говорим о доходах на эти российские деньги, а мы не говорим о самих этих российских деньг, деньгах, которые сейчас что-то в районе... Ну, ну, в общем, это большие больше сотни миллиардов долларов денег, которые, да, они все находятся под разными юрисдикциями, но, видимо, достаточно общие правила здесь существуют. И будем надеяться, что, по крайней мере, эти 5 миллиардов долларов в год будут использовать для того, чтобы помочь Украине. Буквально 30 секунд у нас остается, Еще про гроши хочется спросить. Скажите, чисто теоретично, у президента Сполучених Штатов, если чисто теоретично ним станет Дональд Трамп, есть механизм, как это, Э, скасувати чи э... Вид назад, о, о те решения по выделению помощи, например, Украине, которые были он этого ну, не может 61, 61 миллиард. Да. 30 секунд. это интересный вопрос, потому что с одной стороны, эти деньги можно тратить до сентября следующего года. Но я вам гарантирую, что э, ну не гарантирую, мне кажется, что если э, Трамп победит на выборах, то эти деньги постараются использовать побыстрее, чтобы действительно их защитить или по крайней мере сделать какие-то контракты которые, возможно, будет труднее отменить. Потому что, как если придет администрация Трампа, то они начнут останавливать, они начнут замедлять, они начнут отменять, они начнут торговаться. А поэтому здесь много будет придумано тормозов, но тормозы не могут нас спасти от большой опасности. Поэтому делается все для того, чтобы победил... Ну, избиратели понимают США. В 2016 году мы сделали большую ошибку. Больше этого такой ошибки делать нельзя. Дякуємо, пане Юрію Спасибо. за ці роз'яснення. Юрій Рашкін, депутат округу Рок, штат Вісконсін, ведучий Ютуб каналу Рашкін Гріпот, щойно був з нами на зв'язку. Ну